Германии солнце, ветер, вода и биомасса в этом году произвели больше электроэнергии, чем уголь и атомные электростанции вместе взятые. Но ситуация может измениться, если газ подорожает, а погода не будет благоприятной для ветровой и солнечной энергетики. Впервые 47% использованной потребителями электроэнергии было произведено из возобновляемых источников, а 43% из угольных и атомных электростанций. Еще 9% от сжигания природного газа. Как отмечают специалисты, такая ситуация является временной, поскольку первая половина года была особенно ветреной. Увеличение доли ветровой и солнечной энергии и снижение доли ядерной энергии также сократило выбросы углекислого газа. Так, в первой половине года при производстве электроэнергии его было выделено на 15% меньше, чем за аналогичный период прошлого года. Но несмотря на экологические выгоды, рост доли возобновляемых источников приводит к подорожанию электроэнергии, цены на которую в Германии являются одними из самых высоких в ЕС.